Представляем на выставке инжекторный камин-печь. Это наша новая разработка, позволяющая при относительно небольшом весе камина получить максимальную теплоотдачу. Как это устроено? Современная дизайнерская модель имеет примерно на этом уровне теплонакопительный аккумулирующий блок инжекторного принципа. Вес теплонакопительного заряда порядка 350-400 кг. При нагреве данной каминной печи в течение часа-полутора она обеспечивает теплом помещение в течение последующих примерно 18 часов. Вес каминной печи не более 800 кг. Растапливается очень быстро. Подключение дымохода либо верхняя, задняя. Модель очень востребована, дизайнерская. Ее можно установить без фундамента, либо на втором этаже. Пользуется популярностью. Рекомендую для установки в небольшие помещения или в современные дома с высокой степенью теплоизоляции.